Здравствуйте, миленькие мои, с вами я, ваша Барбара. Сейчас увидим, что на вашем пороге. Что к вам стучит, гремит и двери открывает. Что стучит, гремит на вашем пороге и двери открывает. Человек, который изменит вашу жизнь, человек из прошлого. Причем полностью изменившийся, такое ощущение, что он заново родился, на нем чистая светлая одежда, что говорит о том, что он очень-очень хочет перемен. Перемен именно с вами. Ему хочется прикоснуться к вам и понюхать, как вы пахнете, потому что этот запах вашей прекрасной души, да, он не может